Krishna Prasthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Tinamine Namaste, Saraswati Devi, Kaujavani, Acharyane, Nirvishesha, Sunyavadi, Vasuchadesatane. Thank you.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Бхактивиданта Свами Махарад Шрила Прабхупада Ки Джай Ом Вишну Пад Парамахамса Парабхаджакачарджа Астатара Сата Шри Шримад Из Девангай Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Махарад Прабхупада Ки Ананта Кота Вайшнавинда Ки Искан Ванда Чай Из Девангай Шрила Прабхупада Ки Намачарджа Шрила Харидас Такур Ки Фемзи Кахо Шри Кришна Читанья Прабхунитянанда Сьядвари Гадхархар Шива Сиди Гоуда Бхактивинда Ки Си Си Радха Кришна Гопа Гопа Нат Шама Кунда Вара Кунда Гиди Гопа Дан Ки Вриндаван Дам Ки Навадип Майапур Дам Ки Ганга Майи Ки Ямуна Майи Ки Тулси Деви Ки Бхакти Деви Ки Санкиртан Ягья Ки Си Харинам Санкиртан Ки Самавета Бхактивинда Ки Гопримананда Слава Сабхавса Сампрадит Слава Сабхавса Сампрадая, Слава Сабхавса Сампрадая, Слава Шри Гуру Шри Гауранга. Somehow in my pocket it got. Huh? I checked and there was nothing there. I can't afford it. So I'm just wondering if that's the same card. Is it the same card that they gave you? I don't have any other card. Say. Do you want to? Huh? Okay. Go what now? Okay. Om Agyana Timirandasya Garanjana Salakaya Chakshua Unmanitam Nina Tasmai Shri Gurave Namaha
Okam kuroti vachalam, pangum nangayate garim, yakripatamaham vande shigunun dinatananam. Nama Vishnupadaya Krishna Pristaya Bhutale, Shimate Bhakti Vidanta Swaman Iti Namale, Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharane, Nirvishesha Shanyavari Pastachyade Satarane, Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Sri Advaita Gadadhar Shivasari Gauravaktivinda, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You have questions? Okay. Cool. You shouldn't yet. Huh? Okay. So, I'm going to continue with this quote from Śrīla Bhaktisiddhānta Saraswati Thakur about festivals. Итак, мы продолжим чтение цитаты Śrīla Bhaktisiddhānta Saraswati Thakur о важности фестивалей. And over the last 2 days, does anybody have any questions in relationship to the topics, specifically the topics I've discussed? Could you please just raise your hands? На протяжении последних двух дней мы обсуждали вот эти темы, и поднимите, пожалуйста, руки те, у кого из вас появились вопросы на темы, связанные с обсуждением. Поднимите, пожалуйста, руки, просто те, у кого есть вопросы. Okay. Because I'll leave time for them. Сегодня мы оставим время на ответы на ваши вопросы. Я хотел сразу объявить сначала, что, к сожалению, завтра лекции не будет. We miscalculated our flight. At least I miscalculated my flight departure. Потому что оказалось, что рейс отправляется в другое время, чем то время, которое я думал. And I have to leave tomorrow before class. И поэтому завтра мне придется уехать с фестиваля до начала лекции. So, therefore, we'll take questions. Make sure we cover the questions today. Поэтому сегодня мы обязательно оставим время на ответы на ваши вопросы. And therefore, we'll try to conclude this topic today. And although we won't be so much detailed on some of the explanations required. И мы сегодня постараемся закончить обсуждение этой темы, и, к сожалению, у нас не будет времени на то, чтобы уделить обсуждению детальному этой темы столько времени, сколько она бы требовала. In fact, many of the topics have already been discussed to some degree. Но мы уже некоторые из этих тем, которые предстоят к нашему сегодняшнему обсуждению, уже остановились на них до какой-то степени. I'll begin by rereading that one specific paragraph about festivals. И я начну с того, что снова прочитаю тот абзац из наставления Бхактисиддханты Сарасвати, который относился к проведению фестивалей. First, as we said, we've already covered that we conduct festivals in the temple to give everyone the opportunity to associate with devotees. Мы уже ответили до какой-то степени на первый вопрос, в котором говорилось о том, что мы, или первый пункт, в котором говорилось о том, что мы проводим фестивали для того, чтобы дать возможность всем общаться с преданными. To destroy their attachment for material life. Также мы даем возможность людям разрушить свои привязанности к материальной жизни.
to some degree that has already been discussed. До какой-то степени мы обсудили и это. Because Vasudeva Bhagavati Bhakti Yoga Prayojita said in the Bhagavatam it states that by engaging in devotional service one automatically acquires knowledge and detachment from material things. Потому что, как говорится в этом стихе Шримад Бхагаватам, благодаря преданному служению Верховному Господу, человек естественным образом автоматически развивает знания и также непривязанность к материальным вещам. And there are many, many verses that we quote oftentimes from Srimad Bhagavatam, which speaks about the necessity to decrease our attachments to material life. В Шримад Бхагаватам содержится очень много стихов, в котором говорится о необходимости уменьшить свою привязанность к материальной жизни. I mean, I'm sure many of you also know many references from Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, Chaitanya Charitamrita. Наверняка многим из вас также известны многочисленные ссылки на стихи Шримад Бхагаватам и Бхагавад Гиты и Чайтанья Чаритамриты, в которых говорится о том же самом. First verse that usually comes to my mind is always from the prayers of Queen Kunti, because they're some of my favorite verses from Srimad Bhagavatam. Один из стихов, который сразу приходит мне на память, это один из любимых стихов из молитв царицы Кунти, Шримад Бхагаватам. Janmaishvaya Shuta Shabhya Edamana Madapuman, where she prays to Krishna that Krishna can only be approached by those who are materially exhausted. В этом стихе царица Кунти говорит, что ты, Господь Кришна, легко достижим людям, у которых нет ничего материального за душой. Those who are on the path of material progress, trying to improve themselves by high education, respectable parentage, material opulence and bodily beauty, they can't approach Krishna with sincere feeling. Однако те люди, которые идут путем материального прогресса и пытаются улучшить свое материальное благосостояние, опьяненные такими вещами, как блестящее образование, как благородное происхождение, богатство или телесная красота, они могут обратиться к тебе и воззвать к тебе с искренним чувством. And Srila Prabhupada emphasizes the point, many points, important points in the commentary to that verse, that it's when we chanting Krishna's name, the quality of our chanting is also something which is very important. И Шрила Прабхупада в своем комментарии к этому стиху подчеркивает, что когда мы повторяем святые имена Кришны, то необходимо уделять особое внимание качеству повторения. And he says that a materially satisfied man cannot chant with the same feeling as a person who is not materially satisfied. И такой материалистичный, самодовольный человек не может воззвать к имени Господу с тем же самым искренним чувством, с каким к нему обращается человек, не отличающийся таким низким самодовольством. Of course, there are also many examples in the scripture which indicate how a Vaishnava who is attached to the service of the Lord and simply desires to have service, only service as his possession, can be satisfied in any condition of life. Разумеется, есть очень много ссылок на вайшнавские писания, в которых говорится, что такой преданный, который довольствуется преданным служением Верховному Господу, ничем более может чувствовать себя полностью удовлетворенным и счастливым в любых условиях жизни. And it is possible to be materially satisfied. И в этом смысле возможно быть материально удовлетворенным. But the examples we see in Shastra of those who are materially satisfied, it means they're satisfied with whatever comes of its own accord. Однако пример жизни таких преданных показывает, что они материально удовлетворены в том смысле, что довольствуются всем тем, что приходит к ним само собой, без особых усилий. Comes to my mind is the pastime we oftentimes speak about of Shukla Parabrahmachari, who was described as somebody who lived in poverty. В этой связи мне приходит на ум история про Шукламбару Брамачари, на которую мы часто ссылаемся, и он жил с внешней точки зрения в нищете. And externally to everyone else, it looked like he was materially very unsatisfied. Поэтому с внешней точки зрения казалось, что он живет в нужде и постоянно нуждается в чем-то. All he had was cloth, torn cloth. All he ate was few grains of broken rice every day.
Единственная одежда – это была рванье, в которое он одевался, и единственное его пропитание было несколько зерен дробленого риса каждый день. But Vrindavan Das Thakur states that Shuklambar, he never even understood the meaning of poverty. Однако Vrindavan Das Thakur говорит, что Шукламбаре не было даже известно значение слова бедность. Why? Почему? Because he was satisfied. Потому что он был удовлетворен. He was satisfied with whatever the Lord provided. Он был полностью удовлетворен всем тем, что посылал ему Господь. He didn't feel the need to endeavor for more. И он не чувствовал потребности стремиться к большему. So therefore, one can be materially satisfied. Поэтому человек может быть в этом смысле материально удовлетворенным. But being materially satisfied means that one no longer hankers for increasing one's opulence. Но быть материально удовлетворенным в этом смысле означает не стремиться к какому-то материальному процветанию и богатству. One simply hankers for service to the Lord. Потому что такой человек стремится только к одному, к преданному служению Господу. And of course, this is an elevated status of material satisfaction. Разумеется, это очень высокий уровень материального удовлетворения. But nonetheless, Prabhupada explains in the purport to Janmaishvaya Shuta Shabir Inamana Mata Puman. He says that just as the high education, bodily beauty, respectable parentage, and great opulence, they are external symptoms of the materialistic way of life. И Шрила Прабхупада объясняет, что точно так же, как эти отличительные черты материалиста, это благородное стремление к благородному происхождению, к блестящему образованию, телесной красоте и богатству, являются симптомами такого материалистического образа жизни. And he compares it to just as fever is an external symptom of an unhealthy body. Он сравнивает эти признаки материалистичной жизни с признаками болезни, лихорадки, у которой также есть отличительные симптомы. So when one has fever, then it is necessary to become healthy again to bring down the symptoms. Когда человек заболевает, у него повышается температура, то необходимо снова вернуть тело в его здоровое состояние и сбить температуру, устранить эти симптомы. So similarly, those, he says, who are always endeavoring for material progress, they have to bring down the symptoms. Точно так же люди, которые стремятся к материалистичному процветанию, должны уменьшить проявление этих признаков в своей жизни. And bringing down the symptoms means to become more detached from enjoying our material opulences and material comforts. И сбить эти симптомы означает не стремиться к тому, чтобы наслаждаться материальным богатством, меньше стремиться к тому, чтобы наслаждаться материальным богатством и процветанием. If we don't voluntarily cultivate detachment, then sometimes when Krishna is very merciful to a sincere devotee, he'll take care of that for us. Если мы стремимся развить отречение в себе, то Кришна, который очень милостив и благосклонен своим преданным, иногда помогает нам в этом. And a devotee who actually wants to become spiritually strong, he'll take that as a good sign. И тогда преданный, который хочет по-настоящему быть духовно крепким, воспримет такое вмешательство Господа как хороший знак. It's Krishna's mercy. Он видит в этом милость Кришны. And Prabhupada explains in the eighth canto of the Bhagavatam a very nice explanation about this. В восьмой песне Шримад Бхагаватам Шрила Прабхупада приводит замечательное объяснение этому факту. He says that sometimes that when Krishna is very merciful, he quotes the verse Yasyaham Anugrahami Harishe Taddanam Chanai. When Krishna is particularly merciful towards his devotee, he may take everything away in order to leave his devotee with nothing except Krishna, so that the devotee will be completely dependent on Krishna. Шрила Прабхупада говорит, что если Господь Кришна хочет даровать человеку, своему преданному, какую-то особую милость, тогда он постепенно забирает у него все, к чему привязан такой преданный, все его материальное процветание, чтобы оставить его зависимость только от него, от Кришны. But sometimes Krishna gives special mercy to a devotee. Однако иногда Господь Кришна дает еще более особую милость своему преданному. And the special mercy is when he lets his devotee keep his opulences, but the devotee is never attached to them. Но Шрила Прабхупада говорит, что тогда, если Господь хочет дать ему особую
исключительно особую милость, тогда он может позволить преданному сохранить и оставить за собой все эти материальные достояния, но при этом не привязываться к ним. Sometimes what comes to my mind the story in the Bhagavatam about Sudama Brahman, when Krishna gave Sudama Brahman beautiful palace, opulence, everything, because in response to Sudama Brahman's request from his wife to go and ask Krishna for help. В этой связи вспоминается история про друга Господа Кришны, Брахмана Судаму, которому Господь Кришна даровал огромные несметные богатства и прекрасный дворец в ответ на просьбу даже не самого Брахмана Судама, а его жены, которая попросила своего мужа пойти к Господу Кришне и попросить чего-то для их проживания. And Sudama Brahman, he was not averse to opulence. Судама Брахман не питал неприязни к богатству. He was just detached. Он был просто отречен. And Vishwanath Chakravarti Thakur says that there's two types of renunciants: those who are completely averse to opulence, and Krishna, therefore, he doesn't give them opulence. Вишванатха Чакраварти Такур в своем комментарии к этим стихам объясняет, что есть два типа людей, живущих в отречении. Первая категория не принимает богатство ни под каким предлогом. Они питают неприязнь никому, и Господь Кришна не навязывает им богатство. And those who are just simply detached, accept whatever the Lord gives. А есть просто те, кто отречены и принимают то, что Господь посылает им сам. Sudama Brahman was detached. He even forgot about asking the Lord for his particular request when he came before the Lord. Судама Брахман относился ко второй категории. Он был отреченным, поэтому, когда он пришел к Господу в гости, то просто забыл попросить его о том, ради чего пришел. Because he was just meditating the whole way, seeing it as an opportunity to see the lotus feet of the Lord. Потому что всю дорогу он медитировал на повод для визита к Господу, как на возможность увидеть его лотосные стопы. So the Lord, of course, was so pleased with Sudama Brahman that he snatched the rice away from Sudama, accepted it, and Sudama was completely embarrassed for the unworthy offering he felt he was carrying with him to give to the Lord. И Господь Кришна, разумеется, был так доволен Судамой, что выхватил силой у Судамы эти зерна дробленного риса, которые Судама принес ему в подарок, и тем самым очень смутил Судаму, который считал это подношение для Господа совершенно недостойным. But the Lord accepted and assured Sudama that he was so fully satisfied by this offering that he snatched away from him. Однако Господь показал ему, что он был полностью доволен и удовлетворен этим подношением, которое ему пришлось силой вырывать у Судамы из рук. And when Sudama then left and returned to his previous place, he saw standing there was first he was greeted by his wife who came out and very opulent clothing. И когда Судама вернулся обратно из дворца Господа Кришны к себе домой, то на том месте, где стояла его лачуга, он увидел огромный дворец. Но первое, что он заметил, была его жена, которая вышла ему навстречу, разодетая в пух и прах. He thought he was at the wrong place, but then he saw his wife and immediately recognized her. Он подумал, что, может быть, адресом ошибся, но потом вгляделся в эту женщину и признал в ней свою жену. Then he saw the huge palace and he was shocked by the sight of the palace. И он увидел на месте своей лачуги этот огромный дворец и был поражен его видом. And actually it's explained that Sudaman, he still looked the same so that his wife could recognize him. Объясняется, что сам Судама, его внешность не поменялась, чтобы его могла узнать его жена. He still had the same torn cloth on when he arrived. По-прежнему, he hadn't changed yet, but she did. Когда вернулся домой, он был по-прежнему одет в рванье, чтобы жена могла признать в нем своего мужа, хотя она выглядела очень красиво и богато. So the palace was filled with maid servants and all kinds of gold and jewels and pure white cloth. И этот дворец был полон золота и драгоценных камней. Все было устлано белоснежными полотнами, и этот дворец также был полон служанок, которые были готовы исполнить любое желание. Beds that were with pure white cloth that were like milk, milky white and so soft and comfortable. Эти кровати, которые были оставлены повсюду, они были засланы белоснежной тканью и были очень как молоко, и были очень-очень мягкими. But Sudama Brahman slept on the floor. Но Судама Брахман положил спать на полу. Vishwanath Chakravarti Thakur explains it. He wasn't attached.
Вишната Чакравати Такур объясняет, что Судама был совершенно не привязанным к этому богатству. Huge palace, so much opulence, but he slept on the floor. Хотя у него был огромный дворец, который ломился великолепием богатства, но тем не менее Судама оставался спать на полу. So sometimes the Lord will give opulence to his devotee. Поэтому иногда Господь дает богатство своим преданным. Sometimes the Lord will let the devotee keep his opulence, but the devotee is never attached to it. Иногда Господь позволяет своему преданному оставить богатство за собой, но при этом позволяет ему не привязываться к ним. Prabhupada says that's special mercy. И Прабхупада называет это особой милостью Господа. But in principle, we have to become more detached. Но как правило, нам всем нужно стать более отреченными. And therefore, one of the purposes for the festival is to destroy attachment for material life. И поэтому одна из целей фестиваля — это разрушить привязанность к материальной жизни. To display compassion for all living entities. Затем явить сострадание ко всем живым существам. Compassion, of course, display compassion means to give them Krishna. Разумеется, проявить сострадание ко всем живым существам означает дать им Кришну. The purpose of the festival is for everyone to come and as much as possible to try to take whatever Krishna's conscious association they can possibly get. И целью фестиваля заключается, приехав сюда, мы должны получить как можно больше сознания Кришны, общения в сознании Кришны, которое только можем получить здесь. There are so many things we could say about compassion, but I think we won't. As I said, we need to leave time for questions. Взять его с собой. Есть еще, конечно, очень много чего могли бы сказать на тему сострадания, но мы остановимся в обсуждении этой темы на этом, потому что нам нужно оставить еще время на вопросы. To develop a taste for chanting the holy name. Затем развить вкус к воспеванию святых имен. Actually, Bhaktivedanta Thakur says the best way to develop a taste for chanting the holy name of the Lord is to chant in the association of devotees who have taste. И Шрила Бхактивинода Такур говорит в этой связи, что самым лучшим способом развить привязанность или вкус к воспеванию святых имен Господа — это повторять святое имя в обществе тех преданных, у которого этот вкус уже есть. So therefore it should be very clear why that is one of the purposes of conducting festivals. И поэтому сразу становится очень ясным, почему именно это является одной из целей проведения фестивалей. Is to give everyone the opportunity to chant the holy names of the Lord in the association of devotees who have some taste, so it will awaken some taste also within our heart. Чтобы мы могли на фестивалях воспевать святые имена Господа в обществе тех преданных, которых уже есть вкус к воспеванию, чтобы этот вкус пробудился и в нашем сердце. Kabhi habi bolo se din amra. We were just quoting that today. With whom? Oh, I was with Subhag Maharaj, Bhakti Chaitanya Maharaj, and Prahladananda Maharaj, and one other. We were sitting together, and we were discussing some points from this morning. Сегодня утром мы как раз сидели и беседовали с этими преданными, Субхагом Махараджем, Бхакти Чайтаньей, Свами Махараджем и Прахланандой Махараджем. Мы обсуждали эту тему и цитировали этот баджан «Каби хаби боло сэйди намар». We were discussing this баджан «Каби хаби боло сэйди намар». Аппарада гучи шура нама ручи кипа бале хаби хидварие санча «Каби хаби боло сэйди намар». When, oh, when will the day be mine when the taste for the Lord's holy name will increase? Когда же, переводится этот баджан, наступит тот день, когда мой вкус к воспеванию святого имени усилится и уменьшится моя привязанность к материальной жизни. Когда же мое сердце осветится этим лучом милости, когда же наступит этот день? When I will consider myself to be lower than a blade of grass, more tolerant than a tree, when will my mind attain that tranquility? Когда же мой ум обретет это умиротворение и состояние, в котором я буду помнить о себе и думать о себе, как о том, кто смирение травинки, терпеливее дерева? Bhaktivinoda Thakur goes on and explains the necessity for cultivating the desire for awakening some taste and chanting the holy name of the Lord. Шрила Бхактивинода Такур в этом баджане продолжает описывать, каким образом можно пробудить в себе это желание обрести какой-то вкус к воспеванию святых имен Господа. And we also quoted this morning Srila Prabhupada's reference about how the mercy of the devotee of the Lord is when he plants that seed or awakens the taste for hearing and chanting.
И Шрила Бхакти Прабхупада, которого мы цитировали сегодня на утренней лекции по Шримад-Бхагаватам, также в своем комментарии говорит о том, что это происходит, когда вайшнав сажает в наше сердце, высаживает в наше сердце семя преданного служения, которое заключается в вкусе к слушанию и воспеванию. And we had some discussion also about when is that point come, when this does that mean it's the stage of ruchi, or what does Prabhupada mean when he says the planting of the seed is of the heart is the seed is compared to be a taste for hearing the glories of the Lord. И мы обсуждали это с преданными как раз этими вайшнавами о том, а когда же наступает этот момент? Неужели это уровень ручи, на котором мы получаем этот вкус, получаем семя, которое заключается в привязанности, вкусе, к слушанию, воспеванию Господи. And we had some discussion on that topic too. И у нас завязалась беседа на эту тему. And it was the conclusion of our discussion that's right at the very beginning. Однако выводом нашего обсуждения было то, что это происходит в самом начале. When the seed of faith, shraddha, and pure devotional service is awakened in the heart. Когда в нашем сердце появляется семя или вера, шрадда в преданное служение. Because that's all that's required is faith. Потому что больше ничего не требуется, только вера. We oftentimes quote that verse: "Satam prasangam mamaviya sambado bivanti hritkana rasayana kata taj joshanad ashva pavargavatmani shradharitya bhaktir anukraminishyati." Then in the association of devotees, discussions and pastimes of the Supreme Personality of Godhead, they're very dear. They enter into the ear, into the ear, and then go into the heart. Мы часто цитируем этот стих из третьей песни Бхагаватам, в котором говорится, что в обществе таких возвышенных преданных обсуждение деяний Верховного Господа становится очень дорогими и очень приятными сердцу, они проникают через наши уши в самое сердце. And as one gradually continues to make progress on that path, and what happens is that he loses his attraction to material things, and then he gains some attachment to Krishna. И постепенно, по мере продвижения по этому пути, человек теряет свою привязанность к материальным вещам и усиливает свою привязанность к Кришне. And then real devotional service, real complete devotional service begins. И тогда начинается настоящее подлинное преданное служение. But it's explained that right from the very beginning, Shraddha, all the way through the different stages of faith, at every stage, a devotee has to go on hearing the glories of the Lord. Однако объясняется, что с самого начала этого духовного пути с уровня шрадды, проходя через все другие стадии развития веры, на каждом из этапов преданный должен продолжать слушать о Господе. So that awakening of that taste is simply awakening of the faith in pure devotional service. И поэтому пробуждение этого вкуса означает пробуждение веры в чистое преданное служение. And that awakening of faith in pure devotional service as explained in many places in Shastra is just by coming in contact with devotees who are glorifying pure devotional service. И как объясняется в многих местах в шастрах, пробуждение этого веры в преданное служение берется благодаря соприкосновению с преданными, которые говорят о чистом преданном служении. And then gradually, of course, the taste will increase. И тогда постепенно, естественным образом, этот вкус у нас будет возрастать. As one advances from shraddha all the way to prema, the taste will increase. По мере продвижения с уровня шрадды вплоть до уровня премы, этот вкус будет возрастать на каждом этапе. Anyways, there were many of us involved in that discussion. It was a short discussion, but it was sort of the consensus that actually it's soon as faith in pure devotional service is awakened in the heart. Так или иначе, несколько участников были в этой дискуссии, и консенсусом этой дискуссии стало заключение, что это пробуждение вкуса берется в самом начале на уровне веры, это вера. Because once faith in pure devotional service is awakened in the heart, then one automatically loses his attraction to topics which are not connected to Krishna. Веру в чистое преданное служение, и как только человек развивает в себе веру в чистое преданное служение, тогда он естественным образом утрачивает интерес к темам, которые с Кришной не связаны. That's one of the symptoms of having faith in pure devotional service. Это один из признаков развития веры в чистое преданное служение. Такой человек теряет привязанность ко всему остальному. Bhakti parashana bhava varaktiya anyaisha chaisha chike ekakala. That to the degree that our attraction increases, our devotion increases, and our experience of Krishna in our lives increases, and we see that detachment from material things, they gradually fall away.
И в этом говорится, об этом говорится в этом стихе. Что по мере того, как у нас развивается преданное служение и посредственное восприятие присутствия Господа в нашей жизни, то привязанность к материальным вещам сама собой отпадает. And then to awaken a taste, and then what is this here? Oh yes. And to engage in service of Hari, Guru, and the Vaishnavas. И также последний пункт это для того, чтобы получить цель проведения фестиваля заключается в том, чтобы получить возможность служения Хари, Гуру и Вайшнавам. Actually, there's a lot we could say on this topic. И также есть очень много, что можно было бы сказать на эту тему. But I won't go into all the details. Но я не буду останавливаться на всех деталях. But one time I spoke on this reference. And I focus exclusively on this part of the. Однажды я обсуждал уже эту цитату Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати и остановился в своем обсуждении исключительно на этом последнем моменте. Because I was trying to encourage the devotees to understand the wonderful experience that comes from coming to a festival. And volunteering one's services to engage in the service of Hari, Guru and Vaishnavas. Потому что я пытался воодушевить преданных на то, что приехав на фестиваль, мы получаем большой опыт, когда добровольно занимаемся служением Гуру Вайшнавам и Хари. Actually, many devotees have testified that it's addicting. И более того, многие преданные на собственном опыте подтвердили, что это вызывает неодолимую привязанность. Imagine coming to a festival. Giving some donation towards the cost of the festival, and then spending so much time doing so many things in the background for the festival, paying for it. Представьте себе, вы приезжаете на фестиваль, делаете какой-то взнос добровольный в этот фестиваль, то есть платите деньги, и потом занимаетесь с утра до ночи какими-то видами служения на задворках фестиваля, чтобы помогать фестивалю. То есть фактически вы служите, еще платите за это. Sounds unreal, doesn't it? Это вообще звучит как-то нереально. Like, what kind of a person would do something like that? Вообще есть такие люди в своем уме, которые будут служить, да еще платить за это? But actually, the spirit is there. That actually the purpose of the festival is to bring elevated Vaishnavas together so that they can serve. Because they're coming to serve and to give Hari Katha to so many people who are coming. И на самом деле цель фестиваля как раз в том, чтобы свести вместе воедино различных возвышенных вайшнавов, которые могли бы служить другим, делясь с ними нектаром Кришны Катхи. And by facilitating that, by making sure that everybody has prasadam on time, everyone has satisfying prasadam, everyone is accommodated nicely, at least the basic accommodations and satisfying the basic needs so that their minds can be less disturbed and they become more absorbed in hearing, simply hearing. И мы можем помочь им в этом, потому что можем создать все необходимые условия для того, чтобы преданные могли приходить и полностью быть полностью поглощенными слушанием Кришны Катхи. Мы можем, например, приготовить для них просад для всех тех, кто приходит на Кришны Катху, и сделать этот просад очень вкусным, удовлетворяющим. Можем позаботиться об их проживании и предоставить им какие-то минимальные прожиточные условия, чтобы они не отвлекались и не беспокоились, и могли просто слушать. Это служение также и вайшнавам, которые приезжают давать лекции. So that everyone can be fully aware, conscious, not falling asleep, too many austerities, and they can hear very attentively the message of Shrimad Bhagavatam. Чтобы сидя на лекциях и слушая послания Шримад Бхагаватам, все их слушатели могли быть очень внимательными, могли сидеть и не засыпать при этом, и могли не беспокоиться и не испытывать раздражения от ненужных чрезмерных аскез на фестивале. And the more people that come with that spirit, then the easier it is to see that these Vaishnavas are facilitated to perform the service they've come to perform, which is to speak about Krishna. И чем больше таких вайшнавов собирается вместе, тем больше легче и легче, тем легче нам видеть, что наше служение на самом деле помогает этим возвышенным душам служить всем остальным, говоря о Кришне. Мы создаем для них все необходимые условия своим служением в ответ. It's an opportunity to serve Hari, because by serving this, the,
The elevated devotees of the Lord, it's as good as serving the Lord. Мы таким образом получаем возможность служения самому Господу Хари, потому что, служа возвышенным преданным Господом, мы служим Ему самому. Just like that story of Madhavendrapuri and the what is it? No, story of Sakshi Gopal, excuse me. The two Brahmins. The younger Brahmin was serving the elder Brahmin. And he was saying to the elder Brahmin that, oh, please don't try to thank me and offer something to me in return for my services. I'm serving you because serving you is as good as serving the Lord. Как история про Сакши Гопала. В этой истории двое браманов путешествовали вместе по святым местам. Один был пожилой, другой молодой. И молодой постоянно служил и старшему браману, и всячески ухаживал за ним. И сказал ему, что, пожалуйста, не пытайся отблагодарить меня за мое служение, не пытайся дать мне что-то взамен, потому что служение тебе — это все равно, что служение Господу Хари. And the elder Brahmin was telling the younger Brahmin, he said, that, no, I want to give you my daughter in charity. Please accept. And the younger Brahmin said, no, don't. You don't need to offer anything to me. I serve you because it's as good as serving the Lord. Потому что старый Браман хотел отблагодарить чем-то молодого Брамана и говорил, ну, пожалуйста, прими от меня руку моей дочери в качестве моей благодарности, жены. И младший Браман говорил, мне не нужна она, то есть не нужно ничего мне предлагать, потому что я доволен самим служением, служение тебе, все равно, что служение Господу. So festival is an opportunity to serve Hari, the Lord Hari, to serve Guru and to serve Vaishnavas. Поэтому эти фестивали дают нам возможность служить Хари, служить Гуру и служить Вайшнавам. It's one of the purposes of festivals. Это одна из целей фестивалей. Одна из целей фестивалей. And then, if the more people who come with that spirit, then the more it's facilitated, and the more people will continue to come. It will be ever increasing. И чем больше людей объединяются таким духом и создают необходимые условия для этого, тем больше будут приезжать на этот фестиваль, потому что они будут привлечены такой атмосферой. I have a favorite story I always tell. I'm sure many of you heard it. У меня есть в этой связи очень любимая моя история, я наверняка ее уже рассказывал, и кто-то из вас ее слышал. It's a story of one devotee who was serving in the Bhakti Sangama festival. История про одного преданного, который служил на фестивале Бхакти Сангама. Because at that festival, different yachas they take responsibility on a particular day to cook, and I think they do the same thing here too, don't they? Yes. Похоже, есть точно такой же принцип, как и там. Там каждый день выделяется или закрепляется за определенными ятрами, которые вместе сообща готовят для вайшнав, выполняя другие виды служения. So I went into the kitchen in the evening, and it was at the end of the day, and that yatra they particularly took the responsibility that day for doing all the cooking for preparing all the boga, cleaning all the vegetables, to doing the serve outs, to cleaning all the pots, cleaning all the containers. Which was the yatra? I don't remember what yatra was. И я однажды вечером зашел на фестиваль, на время фестиваля на кухню, и в этот день какая-то конкретная ятра была, она была на дежурстве, она отвечала за все по кухне. Они готовили богу необходимую для предложения, они занимались приготовлением овощей, чисткой овощей для того, чтобы готовить. Они занимались прикладыванием просада в контейнер, раздачи. И потом им нужно было также мыть все эти ведра, которые использовали для раздачи. And I went into the room where they were. One devotee was cleaning all the serving containers. Huge barrels. It was a huge room. Just filled. And he was all alone. I couldn't figure out what he was doing there all alone. И я забрел в одну из комнат, где я обнаружил гору таких ведер для раздачи, и там был один единственный преданный. И было так много этих ведер, что я даже не мог понять, а что он там один делает с ними. And he was chanting and scrubbing away. And he looked really blissful, you know, very happy, and I couldn't believe I saw so many buckets and pots. The room was huge, and still more to be washed. И он в экстазе отмывал эти ведра, пел что-то там, был в полном блаженстве, и при этом гора этих ведер была такая огромная, что я не мог понять, это все предстояло ему перемыть. And I was a little bit concerned. I thought maybe he was working too hard, and I went over to him, pat him on the shoulder. I said, "Prabhu, is everything okay?" И я немножко обеспокоился, думаю, может, сейчас перетрудится здесь, на этом фронте, и подошел к нему, и похлопал его по плечу и сказал, «Прабу, все с вами в порядке?» And he looked at me and said, no. И он сказал, «Нет, не said, в порядке». Oh, what's wrong? А я подумал, какая-то проблема у него, похоже. We asked him, what's the matter? Я спросил, а в чем проблема? He said, they're only gonna let me do this one day. Проблема в том, что мне позволяют делать это только один раз на фестивале, за один день.
He was addicted. Он уже развил эту such a taste, the service, the Hari Guru Vaishnavas. Наркотическую привязанность к служению Хари Гуру и Вайшнау. That was his problem. В этом была его проблема. They're only going to let me do this one day. Проблема в том, он сказал мне, что мне дают это делать только один раз на фестивале. There's something there. Один день. Есть там что-то там, ведь верно? So that's the purpose of the festival. So engage in service of Hari Guru and Vaishnavas. В этом заключается цель фестиваля — заниматься служением Хари Гуру и Вайшнау. And okay. The Mutt's main purpose is in holding festivals, reciting Srimad Bhagavatam, and discussing Hare Katha is to awaken the soul's constitutional propensity to serve Krishna. И главной целью Матха в проведении фестивалей, декламировании Шримад Бхагаватам, чтении Бхагаватам и слушании Кришны Катхе заключается в том, чтобы пробудить изначальную потребность, изначальную склонность живого существа служить Господу. That's very clear, understandable, and as we said in the very beginning on the first day, that one of the objectives of the festival is to awaken a desire within the heart of the devotees who participate to continue engaging in the same activities between festivals as well as just as during festivals. И это понятно нам, потому что в самом начале этого обсуждения мы сказали, что главная цель проведения этих фестивалей заключается в том, чтобы пробудить преданных, участвующих в таких фестивалях, желание заниматься той же самой деятельностью, которой они занимаются на фестивалях и между фестивалями также. So I would, this awakening means that it's only awake only for a few days and then go back to sleep. It's not really what it seems to be the purpose of a festival. И под, если, то есть мы не понимаем под словом пробуждение, пробудиться на несколько дней, потом, пока идет фестиваль, а потом снова заснуть. Это не цель фестиваля. To stay awake. Нет, мы должны оставаться в пробужденном состоянии. If we hear Hari Katha and the association of devotees, we revive awareness of our constitutional position and attain the ultimate goal of life. Если мы слушаем Хари Катху в обществе преданных, то мы развиваем в себе свою память о нашем изначальном положении и тем самым достигаем цели нашей жизни. I remember actually when we used to in the 70s when we used to go to the Mayapur Vrindavan festival. Помню, когда в 70-е годы мы приезжали на фестиваль в Майпуре и в Вриндаване. It was automatically understood by everyone who went to the Mayapur Vrindavan festival that it was an opportunity and to go and to get one's batteries recharged to come back and serve. И все приезжали на эти фестивали, движимы одним единственным пониманием, главное понимание, что мы приезжаем на эти фестивали для того, чтобы подзарядить наши духовные батареи. That was Prabhupada's own words. Это высказывание принадлежит самому Шриле Прабхупаде. The purpose of festival is to go get, because sometimes when you're preaching in the field and you're engaged in a lot of service, then you need a little extra enthusiasm, inspiration to go back for your service. И вернуться обратно к своему служению, Шрила Прабхупада так объяснял, что для того, чтобы вернуться обратно, исполнен энтузиазмом к своему преданному служению. Мы приезжаем на эти фестивали, чтобы подзарядиться снова, потому что иногда, когда мы проповедуем очень активно, то мы испытываем упадок сил. Days, и в те времена очень немногие преданные ездили во Вриндаван и Майпур каждый год. My first time I went was in 1976. Я в первый раз поехал в Индию в 76 году. Of course, Prabhupada was there that year, and I got my opportunity to be in many of his classes and see him in a few opportunities. Clean his room. One day I got to clean his room in Vrindavan. И я приехал, ну конечно, Шрила Прабхупада был там сам лично, и у меня появилось очень много возможностей слушать его лекции, видеть его лично, и также один раз мне позволили помыть, убрать его комнату во Вриндаване. But actually, the only reason why I got an opportunity to go that year is because one god brother of mine asked his mother for money for a ticket, and he told his mother it cost twice as much as it actually cost, so that I could go too. На самом деле, единственная причина, которая сподвигла меня на поездку в Индию в том году, заключалась в том, что один мой духовный брат попросил у своей мамы денег на поездку в Индию и сказал маме, что билет стоит в два раза дороже, чем он стоил на самом деле, чтобы я тоже мог поехать с ним.
И зовут этого духовного брата Ладвамши Прабху, он живет сейчас в Киеве. So it was because of Ladvamsi Prabhu's request to his mother that I even got a chance to go to Mayapur in 76. И только по этой причине я, потому что Ладвамши Прабху попросил у мамы деньги на поездку, и для меня в том числе, я смог поехать во Вриндаван и в Майяпур в 76 году. Anyways, his mother passed away last year, so if she hears this, she won't hear this, in case he never told her. Так или иначе, его мама ушла из этого мира в прошлом году, и поэтому она уже не услышит этого признания, если он, конечно, сам об этом ей не признался раньше. But she was always doing service. Но она всегда занималась служением. It's very fortunate. Она очень удачлива. She was happy to do some service. Она была рада оказаться полезной в служении. But that was the purpose of going to the festival, is to get the batteries recharged. В этом заключается цель проведения фестиваля, чтобы подзарядить наши батареи. Because we had something important to do, and we needed to get the enthusiasm required to come back and to fulfill our duties, our service with a renewed enthusiasm and rededication. Потому что нас ждут важные дела, и чтобы вернуться обратно к этим важным делам, преисполненным энтузиазмом и сил, нам необходимо подзарядиться здесь. Prabhupada. That was Prabhupada's explanation for purpose of festivals. Вот так Шрила Прабхупада объяснял цели проведения фестиваля. And he actually said that that's what the purpose of the organized the Mayapur Vrindavan festival for that purpose. Именно так Шрила Прабхупада объяснял необходимость проведения фестиваля Майпури в Вриндаване. He had that vision right from the very beginning when he's starting these projects. Когда он начинал эти проекты, именно этим видением он был движим с самого начала. Anyways, there's another paragraph, but I won't get to it because I want to leave time for questions. Так или иначе, есть еще один абзац, который остался непрочтенным, но я к нему уже переходить не буду, потому что хотел оставить время на вопросы. The third paragraph really doesn't speak so much about festivals. Но третий абзац в этой цитате не говорит так уж много о цели проведения фестивалей. Although it's important. Хотя он важен сам по себе. But we'll stop here, and does anybody have any questions? Мы здесь остановимся. Related, please, to the topics of last Здесь мы остановимся, и, пожалуйста, если у вас есть вопросы, пусть это будут вопросы, связанные с теми темами, которые мы обсуждали на протяжении трех последних дней. Okay. Go ahead. Is how does our own sincerity level of the level of our sincerity influence our ability to judge the level of sincerity in others, those who we associate with? Вопрос: как влияет наша собственная искренность на способность оценить искренность тех, с кем мы общаемся? Well, it's directly connected if that's what the question is. Непосредственно связано, если в этом вопрос. Because we have to be sincere to be careful to not be overly judgmental. Непосредственно влияет, потому что мы должны быть очень искренне осторожными в том, чтобы не критиковать чрезмерно, не судить чрезмерно других. Because if we have a tendency, we may have a tendency to be overly judgmental, and being overly judgmental means is that we see too much of the fault and not enough of the. Потому что у нас иногда бывает склонность переходить к очень быстрым, скоропалительным выводам о других, и это означает, что мы слишком легко находим в них недостатки, и слишком трудно нам дается найти, выискивать в них хорошие качества. And if we're really sincere, we'll actually try to look for the good instead of looking for the fault. Если мы по-настоящему искренне, то мы будем искать хорошие качества в других, а не недостатки. Of course, give the example of we should not be like the flies that go immediately to the sores, but we should be like the bees looking for honey. И Шрила Прабхупада в этой связи говорил, что мы не должны уподобляться мухам, которые ищут открытые гноящиеся раны. Вместо этого мы должны быть похожи на пчел, которые ищут мед. Or as he uses the example in the Nectar of Devotion of seeing the marks on the moon and not appreciating the moon for its instead of appreciating the moon for its illuminating power. Или как он приводит пример другого рода в «Нектаре преданности», где он говорит, что если мы смотрим на Луну, то мы должны не замечать в ней
ее отметины на Луне, эти пятна на Луне. А мы должны учиться видеть ее свет, который исходит от нее. So our own sincerity is definitely a very important factor when looking and judging the sincerity of others. Поэтому наша собственная искренность непосредственно влияет на нашу способность видеть искренность других. In that respect. В этом смысле. And then, of course, judging the sincerity of others is that it's not so easy sometimes to know what's in a person's heart, what's his motive. И что касается осуждений или оценки искренности у других, не так-то просто иногда заглянуть в сердце человека и понять, какой мотив движет им или ей. And some, is this, what is this? Is this a question? Three questions. Sometimes we're quick to assess somebody on an external, something we see externally, without taking into consideration that what is a person's motive. Потому что мы часто очень быстро, скоропалительно выносим суждения по внешним признакам поведения человека, при этом не удосуживаясь понять, в чем его мотив. And we have to be very, very careful if we're going to try to imitate super soul and try to calculate what somebody's motive is. Нужно быть очень осторожным в попытках подражать сверхдуше, желая быстро понять мотив человека. Therefore, we should be very careful about coming to some quick judgment, which may be jaded by our own pride, envy. И поэтому не нужно поддаваться склонности к таким скоропалительным суждениям, которые могут быть продиктованы нашей собственной гордостью или завистью. One really has to be willing to look within their own heart first. Вначале человек должен быть готов заглянуть пристально в свое собственное сердце, and look for sincerity, чтобы найти искренность в своем собственном сердце. And actually, persons who have that quality bring out the best in others. И человек, который имеет такое качество, учится или умеет выявлять в других самое лучшее. That's a preacher. Вот это проповедник. A preacher is somebody who brings out the best in others. Проповедник — это тот, кто проявляет в других самое лучшее. He brings out the best in others because he always sees the best in others. Он проявляет в других самое лучшее, потому что видит самое лучшее в других. And he encourages that by his preaching. И воодушевляет эти самые лучшие качества в других благодаря своей проповеди. Because he more encourages the best by his preaching, then automatically, because a person will be enthused and inspired to serve, to hear, then these unwanted things within the heart, they become cleansed away. И поскольку таким образом он вдохновляет людей тем, что он проявляет в них самое лучшее, он вдохновляет их, таких преданных, единственным естественным образом на слушание, на служение, и тогда их сердца сами собой очистятся естественным образом. That's one of the characteristics of a Madhyama preacher. He sees Krishna is in the heart. Он видит, это именно отличает проповедника Мадхьяма от Икари, который видит Кришну в сердце каждого. And because Krishna is there in the heart, Krishna can help this person make progress. Let me help him turn to Krishna. И поскольку Кришна находится в сердце каждого, то он пытается помочь каждому повернуться к Кришне, в этом видит свою роль. By repeating Krishna's instructions, передавая им послание Господа Кришны. And encouraging that person to engage in Krishna's service. И воодушевляя таких людей на служение Господу Кришне. Instead of just pointing out the faults, вместо того, чтобы указывать им на их недостатки и называть это, вместо того, чтобы называть это проповедью, это самый худший вид проповеди. Это самый худший вид так называемой проповеди, когда люди называют проповедью просто выискивание недостатков других и указывание им на их недостатки. The first question is, you spoke about that we should be careful not to envy devotees. How do we get rid of envy? Unfortunately, I do find oftentimes envy in my heart. And the connected question is, if we all have envy and you say that we should avoid envious people, it means that we should avoid each other. It's a question. Okay. Go ahead. Вопрос. Вы говорили о том, что не надо завидовать... Извините. Вы говорили о том, что не надо завидовать преданным. Как избавиться от зависти? К сожалению, нередко нахожу зависть в своем сердце. И вопрос с другой стороны. Если у нас у всех есть зависть, а как говорится, что мы должны избегать завистников, то получается, что мы должны избегать друг друга. Спасибо.
Well, if one sees envy in their own heart, it's a good start. Нужно научиться видеть зависть в своем сердце. Это начало. Because then you know what to pray for. Потому что тогда вы научитесь молиться правильно. Problem is we don't see it as envy. На самом деле проблема заключается в том, что если мы не видим зависть в нашем сердце, and then зависть, if we don't как зависть, see it, we don't see it as envy, then there's no recognition of its existence in our heart, and therefore we don't feel dependent on the holy name and feel dependent on the Lord to help eradicate that envy that's there within the heart. И если проблема заключается в том, что мы не видим зависть в нашем сердце как зависть, и поэтому мы не чувствуем в этом проблемы какой-то, и поэтому мы не развиваем чувство беспомощной зависимости от Святого Имени, от Господа, в том, чтобы они помогли нам избавиться от этой зависти в нашем сердце. I was going to tell a story, but I don't have time for it. No, I don't have time. Махараш говорит, что я хотел рассказать историю, но у нас на это время нет. Есть у нас время на историю? I can't remember what year it was. I think it was early part of 1977. Prabhupada was still on the planet. Не помню, в каком году это было, похоже, в начале 77-го года, потому что Шрила Прабхупада все еще был на этой планете. The GBC at the time was looking for a temple president in our temple. A particular temple. Boston Temple. Boston Temple. И GBC, отвечавший за храм в Бостоне, искал преданного на роль на служение президента этого храма. So he approached me first and said, "What do you think about being the temple president?" И ко мне этот преданный подошел и из GBC сказал, ну что ты думаешь по поводу того, чтобы стать самому президентом храма в Бостоне? And I said, wow, I'm distributing books. Prabhupada would want me to distribute. I was one of those. I said, Prabhupada would want me to distribute books. Why should I be the president? Somebody else can do it. И я сказал в ответ, ну, я же книги распространяю. Прабхупада очень хочет распространять книги, чтобы все распространяли. И Махарадж сказал, я был одним из таких. И кто же, то есть кто-то другой может заниматься управлением храма, я хочу распространять книги. And if I have to be the president, then I'll have to get involved in so many other things, and there will never be enough time to distribute books. А если я займусь управлением храма и стану президентом, то мне нужно будет заниматься многими другими вещами, и времени на распространение книг у меня просто не останется. And at that time in the temple, there was two traveling sankirtan leaders. One was myself, and another one was a godbrother of mine, who was a traveling sankirtan leader. И в то время в нашем храме в Бостоне были две странствующие группы санкиртаны, и руководителем первой одной из этих групп был я, а второй был мой духовный брат. But the GBC didn't tell me that after speaking to me, he was going to talk to the other traveling sankirtan leader. Но GBC мне не сказал, что поговорив со мной, он собирался поговорить со вторым этим преданным лидером другой группы санкиртаны. So he went to the other traveling sankirtan leader and asked him the same question. И он отправился к этому второму преданному лидеру второй группы санкиртаны, задал ему тот же самый вопрос. And he said, "I'll do whatever you tell me to do." И этот преданный сказал: "Я сделаю все, что вы мне скажете." So he became the temple president. И он стал президентом храма. And then he was my temple president. То есть он стал моим президентом. And I had such a difficult time. И он мне просто проходу не давал. I was thinking, now he's my authority. И я подумал, о, теперь он стал моим руководителем. But the GBC asked me first. Но он же, GBC же меня попросил вначале. I could have been the temple president. Я мог бы быть президентом храма. And he's the temple president. А не он. А теперь он президент храма. And now he's my authority. Теперь он мой руководитель, мой And I don't want to accept him as an authority. Начальник. Я не собираюсь принимать его. Why should he be my authority? Своим моим начальником. Почему? С какой стати он должен быть моим начальником? And in my mind I was thinking, I should have been the president. И я думал, я должен был стать президентом храма. I was asked first. Меня же первого попросили. And every day I was like, drop us. Like every day, why am I? Every day, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, please get this out of my heart. Не нужен перевод, правда? I'm
Махарадж говорил, каждый день на джапе я боролся с этим умом, чтобы вышвырнуть эту мысль, что я должен был быть президентом храма. Пожалуйста, Харе Кришна, Харе Кришна. And my japa was never so intense as it was during those days. Никогда джапа мне в жизни так трудно не давалось, как тогда. Krishna, please get this out of my heart. It's envy. Why am I thinking this way, Krishna? Please. Кришна, пожалуйста, из моего сердца вышвырни эту зависть. Я не хочу думать, не хочу завидовать ему. And finally, I just surrendered. В конце концов я сдался. And you know, Krishna was very kind. He took this away. You know, from me. But then something else happened. Кришна сжалился надо мной, забрал у меня эту мысль, это желание, но потом случилось кое-что еще. What happened was, it was the first time I injured my knee on Sankirtan. И случилось следующее. В первый раз в своей жизни я повредил колено. Это было на Санкиртане. Если вы удивляетесь, почему я не танцую на киртанах, то потому что ответ таков, что у меня было несколько операций на колене. So somehow I injured my knee on Sankirtan and I couldn't walk. Так иначе я повредил колено на Санкиртане и не мог ходить. And I was on crutches. And but even crutches was difficult for me to walk. Я передвигался на костылях, но даже на костылях передвижения мне давались большим трудом. And I was thinking, this is Krishna's arrangement. I guess I can't go on Sankirtan. И похоже, Кришна так устроил, подумал я, что я не могу выходить на Санкиртану. And the same god brother, who was the temple president, then approached me and said, Niranjana, you should just go out on Sankirtan. I said, I can't go on Sankirtan. И этот духовный брат, he was still your president. He was the president. И этот духовный брат мой, который стал президентом, вот подошел ко мне и сказал, Ниранджана, похоже, тебе на Санкиртану пора. И я ему сказал, я не могу на Санкиртану ходить, у меня колено. So he said, well, just get a wheelchair. Ну тогда возьми кресло инвалидное. We had a devotee in Boston at that time. It was a god brother, his name was Bhakti Tita, who had only one foot. И у нас было, жил в храме преданный, в бостонском храме, наш духовный брат, которого звали Бхакта Тита. И у него была только одна нога, одна стопа, вернее. And he used to go out on book distribution every day, all day, 7 days a week, 365 days a year in a wheelchair. И он каждый день, без исключения, 7 дней в неделю и 365 дней в году выезжал на Санкиртану. So the temple president said, well, Bhakti Tita goes in a wheelchair. Why don't you go in a wheelchair? И президент храма показал мне на Бхакти Титу, сказал, вот он выезжает на Санкиртану в инвалидном кресле. Почему бы сделать себе не сделать то же самое? And my mind was saying, if I would have only been the temple president, I wouldn't have to surrender to this. И мой ум в это время мне сказал, а вот если бы ты был президентом храма, тебе бы такое не приходилось выслушивать. И подчиняться. And my mind started again, going и начал и запел свою песню снова. But I learned my lesson. I surrendered. I said, "Okay, I'll go get a wheelchair." And I got a wheelchair, and I used to go out every day on book distribution in the wheelchair in parking lots. Но так или иначе я смирился и сказал: "Хорошо, я так и поступлю." И я каждый день выезжал на инвалидном кресле, на кресле каталки, распространял книги по парковкам. And then. The temple president, my god brother, I told him that I'm going out in Sankirtan now in a wheelchair. Я сказал своему президенту храма, ну вот, как вы сказали, я выезжаю на инвалидном кресле на Санкиртану. And he said something to me that I'll never forget. И он сказал мне кое-что, что я никогда не забуду. It was way, Krishna's way of rewarding me. Это была награда Кришны за мое смирение. He said, he actually was a very close friend of mine. На самом деле, духовный брат был очень близким моим другом. He said, Niranjana, you want to know the truth? I would have never asked anybody else. И он сказал, Ниранджана, хочешь, я тебе по правде скажу? Я бы никого другого об этом не попросил. He said, but because I know you're so surrendered. Но поскольку я знаю, что ты такой покорный. Thank you so much. Большое тебе спасибо. He actually just thanked me for surrendering. И он сложил руки и поблагодарил меня за то, что я послушался его. And
I felt it was very, it was sort of like a reciprocation in my relationship with him. И я почувствовал, что в этот момент в наших отношениях наступила взаимность. And I actually saw him as a true friend and not as a competitor anymore. Я увидел в нем своего подлинного настоящего друга, а не соперника. So, anyways, chanting is a good way to get rid of when that envy is there. Поэтому, if we chant really sincerely, help get that envy out of my heart. Если мы очень искренне взываем к Святому имени и просим Кришну устранить зависть из нашего сердца, это помогает. So it's a good opportunity if we can recognize that there's envy there. Однако для того, чтобы это получить такую возможность, необходимо признать, что сердце, в нашем сердце зависть все-таки есть. Then we know what to pray for in order to eradicate that envy. И тогда мы будем знать, о чем молиться, чтобы эта зависть, чтобы искоренить эту зависть из сердца. We're really helpless. Мы беспомощны, совершенно беспомощны. And although envy is always there to some degree, it never goes away completely. И хотя зависть всегда присутствует в той или иной степени в нашем сердце, никогда из него полностью не уходит. We can always appreciate others by seeing how much they are also making the effort to overcome envy too. Но мы можем научиться уважать других и признавать их за те усилия, которые они прилагают в своей жизни, чтобы избавиться от нее также. We're all in this together. Мы все занимаемся одним и тем же. It's all part of becoming purified. Все это часть очищения. And we have to simply look for the good in others and to see those who are sincerely endeavoring to become purified. И мы должны замечать и признавать хорошее в других и должны видеть в других усилия, направленные их собственное очищение. So obviously we'll overlook another person's envy if he's trying to become free from it. И поэтому мы должны закрывать глаза на присутствие, остаточное присутствие зависти в сердце других, если преданные уже работают над ее искоренением. Prabhupada gave the simple example that if a person's washing his hands in the sink and somebody comes over to him and says, "Your hands are filthy." Например, это пример Шрилы Прабхупады, очень простой пример. Если человек стоит перед раковиной, моет руки, и другой подходит к нему, заглядывает через плечо и говорит, "У тебя руки грязные." Why make such a statement? I know they're filthy. That's why I'm washing them. Зачем мне это говорить? Я знаю, что они грязные, поэтому-то я их и мою. So we should try to see others who are effort, making the effort to wash their hands. Поэтому мы должны замечать в других их усилия по мытью рук. Not focus so much on the dirt, but focus on their efforts to wash their hands. И сосредоточить свое внимание не на грязи, которая по-прежнему присутствует на их руках, а на их усилия по ее отмыванию. Then we can really appreciate each other better. И тогда мы сможем больше признавать других и ценить друг друга and help each other. И помогать друг другу. I don't have any more time. Больше времени нет. And, I'm going to end here. Здесь я закончу. Hare Krishna, thank you, glories to Srila Prabhupada.